Чтобы попасть на Розовое озеро, нам надо ехать в Приозерное. Едем и посмотрим состояние дороги на Розовое озеро. Так, вот мы вам демонстрируем дорогу. Вообще, предварительно более-менее дорога. После Аскании новой нам теперь ничего не страшно. Потому что Аскания это просто ужас, а не дорога. Как после бомбардировки. Ой, не дай бог эти бомбардировки. Одинокое дерево. Это просто достопримечательность. Да, так живописно. Это чье-то дикое имение, ферма какая-то. Да, ну главное совсем. Заброшка, походу. Да. Дорога на четверочку. Ой, смотрите, как красиво. А вот там вот на парашютах по морю все. На четверочку с маленьким минусом. Опа, а вот и троечка подъехала, даже с натяжечкой на двоечку. Ямы, так что имейте в виду. Что? Ну ямы. Да, ямы. Но это вот у нас, когда ямы появляются, то у нас уже с намеком на двоечку как бы. А эти хайтеры, знаешь, телевизор, постоянно все обсирают. Ехали на Розовое озеро, значит начали. Тут значит, нет. Масок нету, да? Да, тут не все. А вот она, официальная Вот эти. стоянка с туристическим Она автобусом. Оно что-то не розовое. Оно розовое сверху видно. Ну, короче, оно розовое от того, что там это был карьер, что-то здесь рыли, добывали, и потом завелась в нем водоросль, которая дала такой цвет. Тут целые базы на нем. Так что мы, друзья, посетили еще один, считай, курорт. Да, там такие даже как магазинчики, прям люди что-то продают, продажи идут. Ого, там столько много чая. Малину вон дядечка продает. Вон, Мы, наверное, съедем с парковки вниз, туда, ближе к Вау, озеру. ребята, я так рада, так хотела сюда попасть, мне аж это- поплавать хотела. Мы тут просто можем прям... А вот там можно закемперить, вон там машинки тоже стоят. Так, вот так вот мы удобно припарковались с видом на озеро и пирсом. И плюс, возможно, даже на ночевку установили машину. Вот такая вот удобная парковочка, даже с немножко с выровненными показателями. Так вот с видом на море, как говорится, с видом на озеро. Класс. Тут змеи живут. Опа, аккуратненько там. Приозерное зарабатывает, наверное, сдачей людям номеров на вот этом озере. Да, еще они зарабатывают вон той вот солью. Посмотри, папа. Да, вон той солью. А мы именно тут заночуем. Мы не снимали номер и можем переночевать в автодоме. В автодоме, да. У Миши там Альков на втором этаже, он уже официально занял. Если в прошлом году ездил еще внизу, то сейчас уже там. А почем соль вот это килограмм? Соль такая 10, 15 и 35. А что это такое? Грязь? Это черная грязь для суставов. Сухожилия мазать. Около Ага. колени крутят. Сколько стоит такая баночка? 10, ведра по 30. Ага, ага. Сейчас, А бутылки такие. 50 бутылка. Так, вот такой вот баллистический мостик. Почему баллистический? Потому что все, что такое, это из Бали. Вот только не надо здесь устраивать туалет. Не надо. Вот еще один баллистический мост. О, это болото. Давай наступим и засосет, и все, и хана. О, грязь. Это грязь. Пошлите. Смотрите, вот она эта Вот, видишь то, что ты спрашивал? Палочка. Смотри, папа, вот На, возьми. надо скушать. Иди сюда. Куда ты пошла? А, в грязь. Пойдем. Соленючие, но не вонючие. Ну, подумали, что будет как будто бы вонять. Нет, даже нет. Но Можно оно набрать почему-то грязи. не розовое. А все говорят, А ну что вот же розовость. Смотри, вон легкая розовость такая присутствует. Смотрите, здесь как будто сейчас... А, здесь цемент. Цемент, но тут уже не цемент. Опа, тут уже заканчивается цемент. Вот мы с вами уже заступаем на не цемент. Все, начали тухнуть. Пошли, выходим.
Выходим, видишь, там грязь начинается, да. А вблизи можно. А тут мостик именно утрамбован, что даже машиной можно заехать. А вот локация для какого-нибудь фильма постапокалипсис именно, вот она. Дикая такая. Как лед, да? Соль как лед, оно и название. Почему розовое? Потому что вот они, отголоски розовости. Вот они, розовые оттенки. Давай, ступай сюда, Лиза. Вот так, по мостику, аккуратненько. Опа! Мой трофей. Трофей, соль. Мостики все уже и уже. Надо идти вот по такому перешейку, чтобы попасть на озеро, к людям вон туда вот. На этом столике можно устраивать какие-нибудь массажные процедуры или запикничать именно. Вот тут вот прям розовый цвет, розовейший просто. Но оно реально разъедает руки. Настоящее розовое озеро, только посмотри. Классно, да? Вот она, розовая вода. А мы окунаем ногу. Класс. Розовая вода. Вот так происходит добыча соли. Очень быстро так заработать 50 гривен. Сейчас мы с вами узнаем глубину солевого карьера. Вот, а тут можно вот столько. На закате вот видно такой оттенок розовый очень сильно. Именно в таком ракурсе. Ну, давайте попробуем Переживает оттуда птичка. Кричит, все ходят, она боится. Мы сейчас на Розовом озере, и вечером и утром это самое классное время для фотосессии. Конечно, я как бы поздно сообразила заснять вам эту всю красоту, но может быть мы что-нибудь успеем еще захватить и поделимся с вами интересными идеями, потому что я видела здесь приезжала семья, вся в бирюзовом фотографировалась, много людей в шляпах, в общем, подбирают луки, костюмы и прям приходят сюда и увидите, какая там красота. Вот так это выглядит все на закате, это просто невероятно. Небо отражается в воде, а вода розовая. Это вода просто нереальная. Здесь все квакает под ногами. И здесь вот красота неописуемая, потому что практически нет людей, можно фотографироваться очень живописно. Буквально минут 15 назад здесь все кишило, все фотографировались, а сейчас пустота. Сейчас покажу самый клондайк розовой соли. Вот она, посмотрите. Вот она, родимая, красотища-то какая, гляньте. Через такие дебри приходится пробираться в таких красивых костюмах. Вот так вот впечатляет наша страна. Какая же она удивительная. Так что путешествуйте, друзья, по Украине, потому что она просто невероятна. Вот так вот проходит самое удобное утро в истории. Лиза, тебе удобно? Вентилятор свалила. Вот Лиза. Удобность вот такой позы просто зашкаливает. На этом видео Джеки Чан бьет с колена. Опа, тут на Розовом озере вот такие вот МЖО. Да, и вон Александр, ему можно звонить, чтобы такси именно. Да, помыть руки, да? Заблокированы. Так, можно помыть руки, да. Такой сильный рапы. Да там очень аж кожу разъедает, да. Вот хороший туалет Кстати, организован. нормально цивилизованно сделано, так что это Да. все безвозмездно, к слову. И это большие молодцы. Мойка Для ног. Вот видите? она. Вот. Очень молодцы, очень молодцы. Души закрыты. Это для тех, кто искупается в рапе. Так что, ребята, мышка шепнула, что здесь есть кемпинг. Так, вот тут тропа продается. Это, как правило, вот это где-то полтос, вот это 20-30, вот такой вот рыночек тут, да, такой. И вот тропа. Вода розовая. И еще вода. Вот такие вот. Тут можно получить оздоровительные консультации. Ну а мы двигаемся дальше по Арабатской стрелке. 2020 год.
Вот она, наша удобная парковка. Мы уже завелись и уезжаем. Так, ну что, если ехать с Геническа, вот он центральный пляж, вот тут вот так вот едем на Арабатскую стрелку, сворачиваем, тут, пользуясь случаем, продолжаем движение вот здесь вот по Арабатке до Генгорки, вот тут вот ориентир такой вот храм на горе, его будет очень сильно видно, вот он здесь, значит, сворачиваем прям на Генгорке вот сюда направо по ходу движения и едем уже дальше по вот этой вот дороге, которую вы видели в ролике, до Приозерного. Вот тут вот на Приозерном мы очень удобно именно запарковались как бы и провели отлично время. Ну а всем, кому понравился ролик, ставьте лайки, делитесь видео с друзьями, пишите комментарии. Вот, и всем пока!